Мужик пьяный, поздно ночью приходит домой и минут 20 развязывает шнурки в коридоре, падая и снова поднимаясь. Наконец-то разулся, постоял минуту и снова начинает одевать ботинки. Тут голос жены. «И куда это ты, сволочь пьяная, на ночь глядя собрался? Ты ж мне всю жизнь, скотина, искалечил!» Мужик снова начинает разуваться. «Ну, наконец-то! А то я уже подумал, что не туда попал!» Жених выносит на руках невесту из ЗАГСа. Она ему шепчет на ухо. «Милый, мы ведь уже поженились?» «Да, дорогая». «Ну тогда давай я тебе на шею пересяду». Дочка подходит к отцу. «Пап, когда он будет просить моей руки, я тебя очень прошу, не падай перед ним на колени, не рыдай и не говори «Спаситель ты наш», просто молча кивни, ок?» Пациентка приходит на прием. Доктор. «Женщина, вы же вот только родили. И что, опять на учет? Вы что, после роддома сразу в постель?» «Да нет, доктор. Я сначала борщ сварила». «Алло, это радио?» «Да, радио». «Здравствуйте, радио. Я хочу передать привет своему любимому военкомату и прошу вас поставить для него песню «Поцелуй меня везде, 28 мне уже». Мужик, вернувшись с бани, с восхищением говорит жене. «Я сегодня в бане такое видел, такое!» Жена. «Ну и что такого ты там мог увидеть?» «Представляешь, у одного мужика на его органе наколка сделана, Владивосток написано. Мне так понравилось, я себе точно такую же сделаю». Жена. «Ты что там в бане, паром передышал? Владивосток он сделает. У тебя там даже Уфа не поместится».